Доделал токарно-копировальный. Вкратце пробегусь, расскажу. Может, кому будет интересно. Штанга на подшипниках поворотная, вращается. Ну, задняя бабка обычная. Здесь центр на валу ходит. Винтом подпирает его, выдавливает. Это фиксируется, контрагается, грубо говоря. Вот она, каретка с болгаркой ездит. Щуп идет по шаблону. Пылеудаление, кожух сварен. Каретка стоит на 4 верхних подшипниках. Вот один, здесь второй. С обратной стороны 2. Здесь стоечки поваренные, квадрат в квадрате. Здесь вазовские ролики, ГРМовские. И на пружинах поджимает. Из-за того, что труба, размер не одинаковый, бэушная. Тут 51, там 49, 49,3. И чтобы вот люфт выбирала, пришлось сделать подпружиненные. Болгарка вот так по кругу заневолена варилась. Это труба зажима, это старгашки, полки, что собираются, витрины металлические. Ну, здесь съемно сделано. Это тоже съемно. Потом может еще сюда фрезер крепить. Ну вот он, узел видно. Подшипник там стоит. Вот там просто расточено. С небольшим усилием туда вбит. В подшипнике законтрагаен болт. И сюда выходит, здесь уже закручено. Сотка патрон. Здесь сам вал, какая-то сельхозступица, не помню уже с чего. Там стоят 2 огромных роликовых упорных подшипника. Как бы не тихо она работает, но зато ни люфтов, ничего. Кожух сварил, закрыл ремни, чтобы не влезть. Стоит частотник, преобразователь. Вот. Вид сзади. Тоже с торгашки стоечка сделана. Вращение влево, вперед, назад. И скорость от 0 оборотов и до космоса. Вот так выглядит копир. Копир здесь идет по щупу. Ну, щуп идешь, повторяешь все это дело. Пила повторяет там. Как бы все просто. Быстро зажим, поднял, таскаешь куда хочешь. Нажал, зафиксировалось. Подручников 3 разного размера. Шаблон крепится тоже. Стоечки с эти старгашки. Они очень удобно. Он здесь зажимается, высота регулируется. Здесь просто этот строительное правило алюминиевое, к нему уже шаблон прикручен. Туда-сюда можно, куда хочешь настраивать. Ну так вот общий вид со стороны. Как говорится, кучу роликов пересмотрел. Ну и сделал такой, грубо говоря. Я его, короче, слепила из того, что было. Меньше затрат. Частотник был, но болгарку покупал. А все остальное варилось, гнулось, крутилось. Все это с БУ. Уголков, труб, квадратов, железа и прочего.